Вера Горд. Ангина. Читает Валентина Мельникова. В Прибалтике май неземной желтизны. Но в час угасания света от клейкой плаценты в дупле у сосны оторван зародыш лета. А поздний вечер в портовом кафе взят дымом, как кнехт канатом. Здесь иезуиты абаута да фе беседуют не виновата. Меняя змеиные повина на злые пассажи джаза, здесь алиби правит. Так чья ж вина? Вползает в вакуум пауз. Утрата сезона не трогает зал. За столиками слышим лепет. Уж слишком оранжев он был и аур. Урод по имени Лето. А вечер мертвее, чем все вечера. Но мне с воспаленным горлом и официантка, как медсестра, отпаивающая ромом. Мятежный выводок хриплых слов зажат в челюстном капкане. Бокал опрокинут. Каскад глотков затапливает восстание. В заливе дозорные на мели, но порт не ведет и бровью. Трещат половицы, в любой щели щупальца средневековья уже набухают, вобравшие кровь. В беде открываюсь небу, моя вина, недосмотр мой, любовь моя к сосновому дереву. Яичный, птенцовый, живой желтизны в Прибалтике май. Не кем-то, а в сумерках мной в дупле у сосны погублен зародыш лета. Без лета прохладней, прозрачней без дум, доказывают неуклюже. Везение главное, выпал бы им дубль, а кельнеры грифами кружат на тех из клиентов, нацелив клюв, кто насмерть, как я, простужен. Да черт с ним, с тем летом. Кто ноет, тот глуп, а щупальца туже, туже. С той самой поры я не шарю по дуплам, я глажу кору снаружи. Что ж, каждый несет особенный крест. Чем наш, непрекаянных, хуже? Я верю МЦ. В мире мест неуместность. Сама по себе оружие. Не перенастроишь в один присест судьбу, как струну. Помеха порядку вещей. Если ты неуместен, ты при боевых доспехах. Не дуло дупло на вершке от виска. Что ж, пусть у ствола на заметке, ты прочен, лишь рядом цела пока колеблется жизнь. Тонконога ломка. Держись невесомей, входя в зоопарк, где в толк не беря, что они в застенке. Фламинго спят бокалами молока о розовой пенке.